Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире национального телевидения старая добрая программа «Один из нас», которую огромное количество лет, на самом деле, уже ближе к 10, наверное, с огромным удовольствием веду я, журналист Дмитрий Аргунов. Реконструкции проспекта Ленина мы посвятили аж 2 выпуска программы с участием заместителя главы города по развитию территории, да? Получается, да. Товарищ Алексеенко, здравствуйте. Здравствуйте, Дмитрий. И я рад представить, не сказать звезду ТикТока, да, а звезду социальных сетей буквально последних дней, когда изменения, связанные с введением в строй проспекта, вызвали, скажем так, шквал эмоций у нашего народонаселения. Давайте начнем с проспекта Ленина. Вот наступил декабрь с легкими, скажем так, перекладками, а у нас проспект все-таки введен в строй. Это полноценная теперь улица, на которой нельзя нарушать правила дорожного движения, все работает и так далее. Давайте. Совершенно верно. Последние 2 года мы активно работали, и сейчас можно сказать, что работы по проспекту Ленина, они завершены. Я не буду лукавить, я скажу как есть. Действительно, мы планировали завершить работы чуть раньше, но по ряду объективных, а местами субъективных причин у нас этот процесс немножечко затянулся. Это связано и с определенными сложностями, которые были на ранних этапах производства работ. Мы в прошлых выпусках тоже об этом говорили, что у нас и проблемы с грунтами были, и у нас проблемы были с, скажем так, историко-культурным наследием, да, которое там скрывалось в результате производства работ. На последних этапах у нас основные сложности были связаны с работой подрядной организации, с доукомплектованием основных там, элементов, скажем, таких как автобусные остановки. Вот из-за этого у нас небольшая задержка тоже имела место быть. Но на сегодняшний день основные все работы завершены. Приемочные комиссии проходили у нас поэтапно, а отдельные элементы, такие как, допустим, асфальтовое покрытие и так далее, мы принимали еще до снега, по теплу, завершали работы по освещению, по переподключению. И вот на финишном этапе у нас был монтаж малых архитектурных форм и остановочных павильонов. Основные, скажем так, задержки были связаны именно с теплыми автобусными павильонами. Мы даже запустили автобусное движение, да, и остановки у нас какое-то время были все еще закрыты. Мне так стыдливо китайским темпом были. Скажем так, это была необходимость, потому что внутри проводились работы, и для того, чтобы не вводить в заблуждение населения, да, поскольку там не было еще полностью электроснабжения, не было тепла, мы вынуждены были ограничить, чтобы как бы всем было понятно, что объект еще до конца не готов. Да, до конца не готов. На сегодняшний день все смонтировано. Наверняка многие горожане обратили внимание, кто уже пользуется теплыми автобусными остановками, что не до конца еще запущены цифровые модули. Это связано там, с определенными сложностями в программном обеспечении. Да? То есть мы все понимаем, в каких реалиях мы сейчас живем. Там есть определенные нюансы, но они решаемы. Это пока никак не влияет на безопасность эксплуатации и так далее. Я напомню, что по проекту, по, скажем так, идее, у нас цифровые модули, которыми оборудованы 3 теплые автобусные остановки, они позволяют транслировать и приложение «Умный транспорт», и какую-то информацию, там, как прогноз погоды, возможность раздавать интернет, Wi-Fi беспроводной, там, кнопка вызова полиции. То есть это все в плановом периоде, в ближайшее время мы окончательно запустим. К сожалению, были нюансы, связанные с монтажом при отрицательных температурах. Мы этого тоже не скрываем. Это полностью вина подрядчика, да, потому что своевременно не были доукомплектованы и поставлены определенные элементы. Поэтому многие, наверное, тоже видели на остановке кинотеатр «Лена». У нас есть дефект, который, к сожалению, сейчас по холоду не устраним. Да. Есть скол по стеклу, да, по триплекс-стеклу, по ограждению теплой части. Мы, соответственно, по гарантии, подрядчик по гарантии его заменит в теплое время года. Но это никак не влияет сейчас на безопасную эксплуатацию. Есть же выражение «горизонт завален».
Обратите внимание, вот площадь Ленина, остановка, да? То есть если вертикаль, она такая, остановка стоит наклонно вот так. Я прекрасно понимаю, о чем идет речь. У нас действительно мощение выполнено с разуклонкой, для того, чтобы у нас, соответственно, талые и ливневые воды по определенному уклону уходили. И на сегодняшний день есть несколько остановочных павильонов. Есть и теплый павильон, но по теплому павильону, потому что там связано с монтажом стекла, по максимуму исправили. Есть несколько холодных павильонов, которые, ну, скажем так, вертикаль на 100% не соблюдена. Да? Это гарантийный случай, который будет также исправлен по ходу. То есть вот это будет исправлено? Конечно, конечно. Все-таки, еще раз, давайте насчет логики. Да? Стекло, минус 50. Вяжется ли? Ну, скажем так. Либо это красиво и все? Нет. Во-первых, стекло специализированное, это триплекс, стекло трехслойное, армированное. С точки зрения безопасности здесь мы проблем не видим. С точки зрения эстетической какой-то части, да, мы посчитали, что такое решение, оно хорошо вписывается в концепцию. С точки зрения, скажем так, температурного режима, да, конструкция разработана, спроектирована таким образом, и отопление также рассчитано таким образом, чтобы внутри была комфортная температура. То есть мы предполагаем, что в соответствии с проектом у нас в самые даже лютые морозы температура внутри теплого павильона будет 10-12 максимум градусов. Если тут у нас как бы Литейный проспект Литейным проспектом идет, да? А урны и скамеечки, они жесткий модерн. Ну, я бы сказал, что проспект у нас больше в стиле современной классики. Да, у нас пересекаются, скажем так, и классические элементы, и элементы современного дизайна. И, скажем так, все-таки проспект Ленина — центральная улица города, и на ней встречаются с точки зрения архитектурных объектов разные стили. Да, поэтому мне кажется, что он такой очень объединяющий. Эклектика какая-то есть, да? Ну, она определенно есть, но для современного города это неизбежно, и я считаю, что здесь она очень даже к месту. Вот эти водители, которые елочкой ставят автомобили в парковочных местах, которые... Изначально, когда проспект проектировался, когда открывался он этапами, мы, скажем так, информационно доводили до населения, что режим эксплуатации он вот такой. И если посмотреть, что было в самом начале, когда только проспект открылся, да, и что у нас сейчас, на самом деле положительная динамика есть. Значительно больше автолюбителей стали парковаться правильно, да, использовать параллельную парковку. Но, тем не менее, такие инциденты, они все равно бывают. У нас в этом направлении определенная работа проводится. Мы из ГИБДД работаем в плане того, что сейчас проспект Ленина на постоянной основе в патруль, скажем так, встал, да? И, да, с вывозом. И у нас работает специализированная служба, эвакуаторы. Динамика есть. Может быть, не такая интенсивная, как хотелось бы, но население постепенно привыкает. Да, к этому надо привыкнуть. Это надо принять. Проспект у нас немножко поменял свой формат. Он стал значительно более привлекательным и комфортным для пешеходов, для тех, кто использует велосипеды, самокаты. То есть он стал такой более дружелюбный для... именно не автомобилистов. Да, именно для тех, кто использует его как пешеходную зону. Да? И мы тоже об этом говорили. Еще даже в незавершенном виде летом проспект превратился в такую точку притяжения, где люди просто гуляют. Моменты по озеленению, вот этот 20-сантиметровый слой и так далее. Что у нас все-таки была же инициатива введения должности чуть ли не садовника мэрии, да? Да. Я объясню. Действительно, у нас работы по озеленению выполнялись в довольно большом объеме. Мы привлекали, соответственно, генеральный подрядчик привлекал по нашим рекомендациям специализированную организацию. Ботанический сад занимался тем, что высаживал, почвосмеси готовил и так далее. Соответственно, будем дальше уже силами городских предприятий, да, развивать эту историю. Если обратили внимание, мы постарались на зиму в полосе отвода, в зеленой зоне, новые насаждения защитить специальными сетками для того, чтобы они были, не повреждались в этот сложный период.
А что касается должности садовника, на сегодняшний день действительно есть в статусе советника главы главный дендропланерист, который также активно принимает участие и в разработке метод рекомендаций, и в части проведения штабов по озеленению. То есть мы планируем здесь выходить на качественно новый уровень. Я не буду лукавить, скажу, что, возможно, не все еще получилось по озеленению, да, тут еще работа у нас выше крыши, но, тем не менее, как подход, я считаю, что он значительно отличается от того, что было раньше. Мы завозили плодородный грунт, готовили почвосмеси, под непосредственно кустарники и мелкие деревья в большей степени, значит, большая глубина плодородного слоя закладывалась. То есть здесь определенная работа, и я считаю, что довольно эффективно была проведена. Новое — это хорошо забытое старое. У нас перекресток Курашова, проспект Ленина, да? Стрелочка появилась, то есть перекрещенная, да? То есть поворот налево запрещен. Поворот налево запрещен. Да. Далее при движении по проспекту Ленина со стороны Хабарова на Орджоникидзе тоже поворот налево запрещен. Давайте логику вот этих нововведений и светофорных, скажем так, вещей и так далее как-то сообща. Ну, в целом, стрелка, которая стояла на перекрестке проспект Ленина, Курашова, она и ранее и там и была. Да. Да, и ранее была установлена из соображения безопасности дорожного движения. Да. Что касается перекрестка Хабарова, проспект Ленина, там также такая же система. Да. Ранее, когда... Не Хабарова, а Дзержинского, получается. Ну, проспект Ленина. Да, проспект Ленина, Дзержинского, Хабарова, получается. Да. Вот, значит, там тоже поставили, да, такой же знак, потому что, как мы помним, да, ранее, когда перекресток был более широкий, были факты выездов машин тоже на встречную полосу, да, то есть никакого светофорного объекта там не было ранее. Поэтому все это провоцировало дорожно-транспортные происшествия, поэтому этот опыт при проектировании вообще в целом. А там игнорят все, кому не лень. Вот, давайте мы не вернемся, а обратим внимание вот на... В связи с вводом эксплуатации проспекта Ленина у нас начали изменяться автобусные маршруты. Ну, то есть 2 года автобусники использовали... Объездные пути. Объездные пути, да. Временные схемы движения. Угу. И их начали... Не все захотели. Было такое, да. Не все захотели. Ну, давайте мы здесь, как говорится, расставим точки над «и». Да? Действительно, когда проспект Ленина, да, ну, для понимания, наверное, многие об этом знают, это основная транспортная магистраль города Якутска и основная пересадочная, скажем так, территория. Да? Есть ключевые остановки, на которых пересаживаются с одного маршрута на другой. Плюс надо понимать, что проспект полностью заново открылся, светофорные объекты некоторые новые появились, да, ну, объективно нужно время для того, чтобы отрегулировать. Поэтому вот запустили как есть, первую настройку светофоров провели, далее будем донастройку постоянно проводить. Ну вот решение было такое. Да, действительно, были моменты, когда вот у нас, ну, такие, скажем... 20-й взбунтовался? Ну, не взбунтовался, скажем, не захотел. 18-й маршрут. 18-й маршрут. 18-й, кстати. Да, Я вернусь к нему. По нему были основные такие, назовем их так, сложности, но они довольно быстро были урегулированы. В течение дня. В течение дня фактически маршрут, ну, с определенными, скажем так, недовыпусками, но он функционировал. И дальше уже, разбирая эту ситуацию, была внесена корректировка в схему движения, да, опять же таки по заявлению юридического лица, которое осуществляет перевозки. То есть, ну, надо понимать, что есть определенный регламент внесения изменения в схему движения городских маршрутов. Это не Эдуард Юрьевич, утром проснувшись, принимает решение, не я принимаю решение, и не сам перевозчик, как ему вздумалось, он принимает решение. То есть это же определенный, ну, как бы нормативный процесс. На сегодняшний день исполнение графиков по новому маршруту 18-го, ну, там более 80%. То есть это, конечно, не предел мечтаний, да, но это и не 30, и не 50, как было в тот день. Смотрите, 18-й, он на самом деле уникален, он же связывает и центр, да, и периферии, скажем. Я еще раз говорю, я вернусь к этому маршруту особенно. Русский театр, почему брали остановку?
Ну, есть ряд определенных нормативных предпосылок, да, то есть у нас... Эстетического плана в том числе, да? В том числе эстетического плана, да. У нас не так много зданий с интересным фасадом на проспекте Ленина, в том числе старых зданий с классической архитектурой, да. Поэтому одна из причин, по которой мы эту остановку упразднили, да, это вот формирование облика театральной площади, да, открытый фасад. Это первое. Второе, все-таки по нормативу остановки должны быть парные, оборудованные пешеходным переходом, а в случае, если это четырехполосное движение, должен быть светофор, ну, еще один дополнительный, поэтому вот это тоже абсолютно влияет, да. И опять же, пешеходная инфраструктура на проспекте теперь абсолютно доступная для всех, как бы чистить с этими остановками здесь тоже необходимости нет. Возможно, я не исключаю, что кому-то стало чуть менее удобно, да, но опять же, когда мы говорим об общественном транспорте, да, и в целом вот, об интересах большинства, они должны преобладать. Ну и опять же, нормативная база, она императивный характер носит. Это от схемы застройки зависит. В других городах же не торчат светофоры каждые 30 метров. Ну, или там пешеходные переходы буквально. А людям, ну, у нас по сравнению с масштабами других городов очень комфортно в плане и переходов, и всего на свете, и регулируемых, и нерегулируемых. Да? Нет, Совершенно верно. прут вот так, ну, в смысле, необорудованных местах и так далее, и так далее. И в этой части, извините, народонаселения, да, я не на вашей стороне, потому что, ну, сам автомобилист, вижу, как другие создают какие-то определенные опасные ситуации. У нас самый комфортный в этом, посмотрите, ну, далеко ходить не надо, Новосибирск. От одного пешеходного перехода до другого, да, ну, там полкилометра можно идти. Ну, я с вами соглашусь. И светофор тоже. Да, для пешеходной инфраструктуры у нас, как бы, в принципе, все предпосылки для комфортного использования есть. Действительно, есть случаи, когда ну, по, наверное, субъективным больше причинам такие стихийные какие-то переходы возникают, да, но это на самом деле ну, такая негативная история. Вот в эту же канву ложится на самом деле история с озеленением. Мы новые газоны засеяли по проспекту они Ленина. затоптали. Просеки практически, вот народная тропа, да. Что называется, да. То есть там до пешеходного перехода, ну 50 метров, где-то меньше. Нет, вот прям очевидно, что каждый день этой тропой ходит явно не один человек. К сожалению. Культура населения. Вот как Воланд говорил, да, ну, испортил народ и постоянный ремонт в том числе и так далее. То есть, если по стройматериалам мы не привыкли ходить. Хорошо, 8-й маршрут. 8-й маршрут. 8-й маршрут. Ну, по 8-му маршруту, значит, у нас была в течение года практически острая нехватка водительского состава. Именно по 8-му. Ну, в целом у нас по всем городским маршрутам... Есть ряд маршрутов, по Да. которым ситуация ну, хуже, чем по другим. Да? Это вот мониторинг мы в течение даже не одного года, а последних пары лет как бы ведем, да, и имеем четкую статистику. То есть мы понимаем, что, условно говоря, там, маршрут номер 20, там, 17 или 35, они, как правило, исполняют свои графики, и там ну, острых проблем не так много. Да? В то же время есть там маршрут номер 1, номер 8, номер 25, по которым значительно все сложнее. И вот ну, по 8-му, скажем, был пик этой проблемы. Пик проблемы, да. Но он пройден? Ну, мы думаем, что да. Ну, был принят ряд управленческих решений, да, который позволил нам вот, в моменте, так скажем, эту проблему урегулировать. Да. Мы не говорим, что это решение, которое там, окончательное и ничего с этим не поменяется. Да. То есть, каков результат? На сегодня 8-й маршрут приостановлен. Фактически на 8-й маршрут не выходит ни один автобус. Но у нас скорректирована схема движения других маршрутов для того, чтобы не ухудшилась транспортная, ну, доступность к транспортной инфраструктуре у населения. Возможно, да, я подчеркиваю, возможно, что для какой-то там отдельной, не то что даже категории, да, для отдельного гражданина, может быть, стало чуть менее удобно, исходя из его как бы миграции, да, по городу. Но опять же, когда мы говорим, что у нас целый квартал, да,
испытывал проблемы с транспортной доступностью, когда вместо там, установленных 10 или 12 графиков на линию выходило 3-4 автобуса, да, а сейчас в результате корректировки того же 16-го маршрута, там, у них регулярно на маршрут выходит по 16 автобусов, да, и интервал движения там, с получаса сократился до 10 минут, я все-таки считаю, что это положительный результат. Согласен, абсолютно согласен. Но будем надеяться, что вот пик вот этих согласительных моментов, он пройден. Да, и здесь, на самом деле, я вижу огромную работу со стороны и окружной администрации, и водительского состава. Да, то есть, ну, они же тоже идут навстречу какие-то... Совершенно верно. Вот, как вы сказали, главная звезда социальных сетей. На самом деле, это не так, что вот буквально там 3 дня назад мы взялись за эту работу. Работа производится в ежедневном режиме, а вот когда у нас возникали, допустим, сложности с исполнением графиков, по 3 раза в день у нас происходила сверка и корректировка, да, то есть это в 8 утра, в 12 часов дня, в 5 часов вечера, в 8 часов вечера, и, даже по 4 раза в день бывало, мы проводили оперативные совещания. Но без записей, да? Это же наша постоянная работа, мы же не можем каждый свой шаг снимать. Да? Это просто для того, чтобы население понимало, какая работа ведется. Вот. В ежедневном режиме. И если говорить о цифрах, да, то вот в пиковый период у нас, по-моему, до 65% исполнения графиков снизилось, в среднем, да, в среднем пополам. На отдельных маршрутах, как я говорил, уже даже 50 и даже до 35% исполнения. Вообще там недопустимая история, да. Если говорить о результатах работы с учетом корректировки, да, там, скажем так, тех мероприятий по стимулированию, которые мы проводили, на сегодняшний день, вот если сегодня посмотреть, 87% исполнения графиков в среднем, да, по отдельным маршрутам выше 90%. И всю эту неделю, и конец прошлой недели мы видим объективный результат. Да, автобусы стали ходить лучше. Я добавлю, в целом у нас нашим учреждением проводятся проверки, как сказал Антон Анатольевич, в ежедневном порядке. У нас есть понятие сезонные проверки, когда мы массово со всеми сотрудниками выезжаем на все городские маршруты, именно анонимно, да, то есть негласно, садимся на любой маршрут, садится сотрудник и езжает до конечной остановки, проверяя движение автобусов, да, проверяет интервал движения, проверяет состояние автобуса, вообще манеру движения, вождения, да, поведение с пассажирами и так далее. Составляется соответствующий акт. Анонимно? Анонимно, да. Круто. Анонимно делается. Это скрытый тайный покупатель. Да, с весны этого года мы это начали как бы практиковать, дало свои результаты. Мы, получается, весенний сезон, когда первый раз это делали, мы сняли порядка 5 автобусов с линии, направили 32 предостережения в адрес директоров маршрутов. Были выявлены такие факты, как поведение по поведению, культура вождения. То есть, мы же получаем определенный перечень обращений, жалоб со стороны граждан, анализируем, да, на каком маршруте, на что больше люди жалуются, где на интервал движения, где на переполненность, где на культуру вождения. И, соответственно, по этим обращениям коллеги отрабатывают адресно, точечно. В осенний период сейчас тоже мы проводили, да. В целом у нас учреждение, и в том числе я, сотрудники, практически все ездим на автобусе на работу. Некоторые с пересадкой ездят, да, с пригородных маршрутов. Поэтому картину мы все увидим, как все происходит в салоне автобуса, как у нас двигаются автобусы. Все это мы смотрим, в том числе и по пригородным маршрутам, работе самого автовокзала и так далее. Сейчас мы взяли практику с осени, да, буквально с сентября, потому что готовились холода. По каждому обращению практически, массовому, да, по одному и тому же маршруту, по одному и тому же автобусу бывает, да, по поведению, по манере вождения, мы вызываем таких водителей вместе с директорами маршрутов, с предпринимателями к себе, проводим профилактические беседы, если надо, мы проводим уже конкретную претензионную работу. Но это работает эффективно. Вплоть до аннулирования карт маршрута. Да, сейчас мы начали последние дни, с прошлой недели начал, демонстрировать эту работу, да, непосредственно начали выезжать на места, событий. И в первую очередь, конечно же, это касалось
того, где мы изменили схемы движения маршрутов. Это по маршруту номер 16, по маршруту номер 1. Нам нужно было понять, и населению, я думаю, нужно было понять, что наше решение было правильным в этом случае, да, и мы население без транспортной доступности, той транспортной доступности, которая должна быть именно в районе улицы Лонгинова, да, она есть, она осталась, и мы людей не оставили без автобуса, в том числе и в районе речного порта. Да, есть люди, которые негативно к этому отнеслись, да, поэтому я вот и второй раз вот утром поехал в район паромной переправы, буквально было вчера утром, в 7 утра, и мы проверили движение автобуса номер 19, где люди, ну, как люди мне сказали, остались без первого маршрута, который ранее двигался по данному маршруту, по более 50 лет армии. Этот маршрут мы проверили, все 18 графиков были исполнены вчера, да, исполнение графиков 100%, и именно нужно было необходимо проверить не только интервал движения, да, тот, который был утвержден, но и в целом работу автобуса по заполняемости в салоне автобуса. То есть мы боялись риска, что, возможно, будет какая-то переполняемость, да, из-за того, что ушел целый маршрут. И, возможно, нужно было принимать в моменте решения по добавлению автобусов на этот маршрут. Или корректировки, часы пик, то есть интервалов сокращения движения. Поэтому надо было убедиться, мы это сделали, проехали на автобусе. В принципе, в час пик утренний, да, вот с 7:30 до 8 часов в салоне было комфортно, да, то есть переполнения никакого нету. Причем при том, что автобус 19 там только на одном отрезке едет только один, да, на улице 50 лет Советской Армии. Там кроме него ездит целых 5 маршрутов, да, это и 35-й маршрут, и 15-й маршрут, и пригородный маршрут. Вариации есть какие-то? То есть да, у людей есть альтернатива, которым они могут воспользоваться. Смотрите, из всего этого автобусного кризиса, да, наиболее остро можно вынести два вопроса. Это снятие пазиков определенного возраста с эксплуатации. Это один момент, да, который наиболее такую, скажем, негативную оценку вызвал. И второе, это повышение стоимости за проезд, который планируется только, да, причем обговариваются сейчас, считаются все моменты и так далее. Но я так понимаю, что когда дорожает все, когда, извиняюсь, у нас 95-й бензин стоит 68 рублей 40 копеек, да, у нас в любом случае стоимость проезда повысится. В любом случае. Ну, я здесь прокомментирую, да. На самом деле, вот начиная с первого вопроса, что касается вывода из эксплуатации транспортных средств там, более позднего... Раннего. Ну да, наоборот, более раннего года выпуска, да, это же придумано как бы не вчера и не сегодня, да. У нас есть действующие муниципальные контракты с юридическими лицами, где прописано, что срок эксплуатации не должен превышать там, 11 лет. Для чего это сделано? Для того, чтобы автобусы были комфортные, безопасные, легче проходили технический осмотр. Мы же тоже видим жалобы от населения, что вот в этом автобусе холодно, вот в этом там, кресла неудобные, да, или еще что-то в этом роде. Вот. На сегодняшний день в реестре, муниципальном реестре транспортных средств их достаточно. Да. Если мы говорим, что у нас на линию выходит ежедневно там, 280, ну, там, 290, да, по плану должно выходить графиков, да, то в реестре транспортных средств их более 500. То есть автобусы физически, они есть. Там, 13, 14, 19 годов выпуска, они есть. Водителей не хватает. Вот. И если говорить о том, что вот там были списаны автобусы там, 10, 11 года, да, или там, 9, и это послужило причиной того, что автобусов не хватает, это неправда. Мы эту работу постоянно проводим, в том числе и, скажем так, с самими перевозчиками, да, обсуждаем, то есть будет ли эффект, если вот, условно говоря, мы там позволим какое-то время поработать старым автобусом, да, с учетом того, что они заходят на обновление. То есть вот эта работа, она ежедневная. Да? Нельзя сказать, что вот мы одно решение приняли, да, и все, расхлебываем. Нет, это все обсуждаемо. Но мы видим, что вот именно снятие из старых автобусов, да, там 9-10 года, оно негативно не составило такого эффекта, да, как кажется на первый взгляд. Автобусы есть. Водителей
не хватает, да, дефицит есть довольно большой. Если говорить по муниципальному предприятию МУП-ЕПАК, то это порядка 70 человек нам необходимо дополнительно, в том числе, чтобы докомплектовать тот же первый маршрут, который мы планируем дальше развивать. Если говорить о частных перевозчиках, да, ну, там, консолидированно им больше 200 водителей надо. Вот когда мы говорим вот эти цифры, да, кажется, ничего себе, 200, это же ровно в 2 раза больше, чем, вот, чем выходит на линию. Но тут же все очень просто. Нужно соблюдать режим труда и отдыха. Работа водителя общественного транспорта, она невероятно сложная. Да, и почему у нас в том числе, допустим, там, не выходы на линию? Ну, человек не робот. Если, условно говоря, там, на первом маршруте есть 10 водителей, 10 предпринимателей, которые вот там работают, да, но они не могут работать 24, да, ну, условно там говоря, 7 дней в неделю. Нужно отдыхать, это физически непростая работа, и, соответственно, заменить их неким. Поэтому возникает как бы недовыполнение графиков и так далее. Поэтому мы говорим, что там больше 200 водителей нужно. А что касается тарифной политики, ну, я так скажу, да, невозможно не индексировать тариф. У нас в целом все дорожает, да, и Поездки на такси в том числе. и поездки на такси дорожат. Но если посчитать составные части, да, ну, основные составные части, из которых там экономически обоснованный тариф складывается, а я скажу, что ЭОТ, экономически обоснованный тариф по результатам расчета, он там не 40 рублей, не 50 рублей, он значительно выше, в районе там 85 рублей. Но это ЭОТ, это одна история, да, мы говорим о фактических там, затратах, которые можно там посчитать, оцифровать и так далее. А если говорить о том, что там газ, да, у нас многие автобусы, они у нас на метане работают, да, там на 16% подорожал, да. Если говорить о комплектующих запчастях и в целом новых автобусах, а мы проводим политику обновления общественного транспорта, да, то есть подвижного состава, у нас одна из ключевых задач. Я думаю, наверное, нет ни одного горожанина, который бы сказал, негативно отнесся к тому, что автобусы обновляются. Да? Но они объективно, они больше, у них провозная способность больше, они комфортнее, удобнее, в них есть кондиционеры, тепло, чисто, как бы. Это нормальная история. Вот. А если говорить о цене на сами автобусы, да, то она тоже значительно повысилась. То, что мы в прошлом году, условно говоря, там, совместными усилиями там, с Министерством транспорта, да, которая часть затрат субсидировалась, там, покупали за одни деньги автобусы, да, то сейчас они там, в 1,5 раза дороже. И от этого никуда не уйдешь. Поэтому мы с тарифом стараемся работать планомерно. Понятно, что здесь речь идет о нерегулируемом тарифе, да, по действующему муниципальному контракту, но тем не менее это все в режиме диалога обсуждается. Мы понимаем, что нельзя повысить там, тариф в 2 раза, да, и исключительно все затраты переложить на пассажира. Да, хотя мы понимаем, что система вообще пассажирских перевозок, да, если так говорить, она вообще планово-убыточная. Да, то есть там экономику эффективную выстроить довольно сложно, тем более в наших экстремальных условиях. Вот. Ну, я так скажу, что мы с тарифом работаем и работать будем. А основные посылы, которые мы закладываем, да, это все-таки стимулирование к переходу на безналичную систему оплаты, как более прозрачную, как более эффективную. У нас, если вот детально посмотреть, да, кто-то говорит, там, вот у нас там проезд 40 рублей там, или 45 рублей, да, вот у нас там дорогой проезд. Но вот если посмотреть все билетное меню, да, все способы оплаты, в том числе альтернативные, для тех, кто часто ездит автобусом, на автобусе пользуются, там, допустим, проездными билетами, есть возможность передвигаться, платить 22 рубля за одну поездку. Вот, если я регулярно пользуюсь автобусом, да, я могу купить проездной и месяц ездить за 22 рубля. Средний тариф и средневзвешенный тариф, он у нас значительно ниже, чем средний по аналогичным регионам. Вот та политика, которую мы проводили, повышение наличной стоимости за наличный расчет, она дала определенный эффект. У нас на отдельных маршрутах с 25% там, до 7% упало количество оплат за наличку. Вот, в среднем, конечно, цифра там порядка 12-15%. Мы полагаем, что в 2024 году мы снизим еще эту долю там, до 8-10%. Да, в идеале вообще было бы до 5%. Вот,
такую работу мы проводить будем. В завершение разговора, ну, такой экстра блок, да. У нас, смотрим, зона расширения города. Это в сторону Сатау, в сторону Вилюйского тракта, в сторону Покровского тракта. Да? Сейчас я выступлю на стороне тех, кто живет в сторону Покровского тракта. Эдуард Юрьевич напрягся слегка, ну, я обосную. Вот этими самыми руками я работал как подрядчик на строительстве речевой школы. Вот этими. Новое здание, прекрасное, да, и так далее. Ну, там же расположена конечка вот 18 маршрута, который Эдуард Юрьевич упомянул. Когда там не рядом по соседству с красивым фасадом новой речевой школы отсутствует туалет для водителей, да, и они вынуждены ходить за ларек, я считаю, это нонсенс. Я с вами согласен. Просто сочетание, вот этот новый фасад, новое спортивное, там, спортивный городок и так далее, который мы построили в составе компании «Айп Капитал», да, и отсутствие вот этого туалета, и я просто уводил, спрашиваю, ну, ребят, так же нельзя. Он говорит, ну, а куда идти-то? Неужели нельзя решить вот этот вот вопрос? Согласен, что там и по графику движения и так далее, есть определенные... Клочок земли, там, метр на метр, у муниципалитета разве не найдется, чтобы решить этот говенный вопрос? Я прокомментирую. Значит, абсолютно с вами согласен, что эта ситуация, скажем так, ну, неприемлемая, да, назовем вещи своими именами. Но по действующим муниципальным контрактам, да, обустройство, в том числе... Это дело маршрута. Это дело маршрута. Отдайте им землю. Тут абсолютно никакой проблемы нет. Мы готовы в пользование выдать земельный участок и решить этот вопрос. У нас не только по 18 маршруту, к сожалению, есть ряд таких вот... Другие конечки тоже. Их немного, но они есть, да. И, в принципе, этот диалог у нас с перевозчиками также периодически возникает, да. Это как бы не так, что вот только вы заметили. К сожалению, есть такие моменты, но здесь мы планово работаем. Вообще действующая маршрутная сеть и те изменения, которые мы вот точечно проводим, да, это, конечно, ну, необходимость здесь и сейчас. Если мы говорим о каких-то глобальных изменениях, да, у нас вообще стоит задача перезапуска полностью маршрутной сети. Мы в прошлом году проводили довольно большую работу с привлечением специализированных организаций, экспертов в области планирования регулярных перевозок. Проводили большую работу по соцопросу населения, да, по исследованиям пассажиропотока и так далее. И у нас в целом сформировалась такая называемая прогнозная маршрутная сеть, которая по городу должна быть сформирована с учетом новых центров притяжения, таких как вот застройка микрорайона Звездный, да, застройка речного порта, микрорайон Спортивный, да. Ну и в целом мы же понимаем, где будет развиваться, там, в том числе в соответствии с мастер-планом, жилищное строительство, да, вот 112-й квартал и все такое прочее. Вообще в целом, как город вырос, да, и как транспортные потоки его перестроились. То есть разными способами считали, как население там, по дням недели прям осуществляет свои миграции, да, и сформировали вот новую прогнозную маршрутную сеть, где есть маршруты магистральные, которые основной объем перевозят, маршруты городские, которые из одного района в другой перевозят, да, где-то помогают магистральным, и подвозные. И там, в принципе, учтены все предпосылки по развитию. Да. Вот мы планируем в следующем году приступить к реализации новой маршрутной сети. Конечно, я сразу скажу, что там довольно большой план мероприятий, в том числе там, и обновление подвижного состава, и работа с инфраструктурой, обустройство новых остановочных павильонов, где-то средствами регулирования, перенастройка схем движения общественного транспорта. Да. Вот, я не скажу, что там конкретно 13-й маршрут появится, да, там и перенумерация маршрутов предусмотрена, но в целом мы идем к тому, чтобы перенастроить маршрутную сеть по городу, вот, глобально. То есть ожидается в ближайшем, скажем, ну, обозримом будущем. Совершенно верно. Эта задача, понимаете, вот по пассажирским перевозкам, она всегда в топ-3 проблем, которые ставят перед нами население. И глава города об этом всегда говорит, и глава республики об этом говорит, и что уж
как бы на самый верх. Население, говорите? Ну, понятно, что население. От населения мы это ежедневно получаем. Да? Я имею в виду те задачи, которые перед нами стоят, вплоть до того, что в протоколе президента нашей страны, да, по реализации мастер-плана и там, долгосрочном плане тоже есть указания по работе с маршрутной сетью. Мы это прекрасно понимаем. Мы с позапрошлого года эту работу ведем. Где-то уже обновляем состав, где-то корректируем маршруты. Но вот глобально мы должны в ближайшие годы этот вопрос решить. Огромное спасибо всем, кто смотрел, всем, кто принимал участие. Это программа «Один из нас», и мы всегда будем держать вас в курсе тех событий, тех каких-то тенденций, трендов, которые намечаются у нас в славном городе Якутске. Программа «Один из нас». Увидимся.